Так, что из себя представляет данная квартира? Данная квартира представляет вот такую вот небольшую двухкомнатную квартиру. Здесь имеется шкаф-купе, два их шкафа-купе. Здесь один зеркальный идет. Оба они такие запыленные после ремонта. Соответственно, все это будет обеспыливаться. Вот такое вот помещение. Здесь вот такая вот имеется комната. Может быть, это гостиная, может быть, это будет в последующем детская комната. Вы видите, здесь остались вот еще после сборки мебели какой-то мусор. Все это будем убирать, выкидывать, мыть окно, потому что здесь рядом проходит стройка. И вся вот эта грязь, она летит буквально. Мыть можно очень часто, потому что пыль еще идет. И вот сел, что ли. Диван будет обеспыливаться просто без всякой химчистки. И данный тип уборки предусматривает, что будут пылесоситься все горизонтальные, вертикальные поверхности, но так как здесь натяжной потолок, и его буквально недавно закончили, так что все это будем делать аккуратно, не повредить, так скажем, не оставить следов после строительно-отделочных работ. Здесь такая вот прихожая, здесь у нас санузел, здесь плитка, она такая вот интересная, сделана как под блоки. Кто был, принимал квартиры после застройщика, сразу с черновой отделкой, вот что-то наподобие напоминает такая плиточка. Но все это будем снимать, весь этот раствор, напыление. После монтажа все это остается. И будем вот эти... В общем, придется попотеть. Это не впервой. Так что следите за отступлениями. Буду делать отступления. Здесь вот тоже видно пыль. Все это буквально только-только закончилось. Буквально видите пыль какая здесь. Все это вон такое. Если с этим жить, то потом можно получить развитие астмы. Здесь вот такая имеется лоджия. Здесь ее тоже будем отмывать остекление. И уборку буду производить. Ну, вообще по технологии лучше соблюдать, используя тайм-менеджмент. То есть при уборке вот такая площадь, она убирается одним человеком. Этого достаточно. Подготовленный, знающий технологии человек справится с этой задачей буквально. Сейчас вот расчетное время 9 часов 16 минут. И с заказчиком мы договорились, что уборка будет закончена в 5 часов. И то есть на уборку уйдет 8 часов. Данную квартиру буду я сам показывать мастер-класс, как можно убрать за 8 часов саму квартиру, и что это реально. Либо, если вы не хотите заморачиваться с уборкой, лучше довериться профессионалам, знатокам своего дела. Если вам нужна уборка квартир после ремонта, мойка окон, то вы смело можете обращаться ко мне в личку в социальных сетях, оставлять комментарий, проходить по ссылке, которая будет в описании под видео. Так что, если кто нуждаются его знакомые, близкие, друзья, все милости просим, обращайтесь в Александр Сервис СПБ. Сервис доступный каждому.